Когда твой iPhone упал и ослеп, перестал видеть симку, как старый дед, он убился об стену после сильного удара. Поверь мне, братан, этого немало, а теперь он лежит, будто инвалид, все нарушены планы. Когда он не звонит, ты в руках его крутишь, но ответа нет. Ты умоляешь, еще это полный бред. Отвал межплатной рамки обычно происходит в результате сильного удара об стену или падения с 5-го этажа, ревности супругов, от дрифта на самокате, кота-ниндзя, кармана-невидимки, спонтанной акробатики, гнева Зевса, предательства гравитации, разборок на районе, парадокса кота Шрёдингера и тому подобных обычных жизненных ситуаций.